больше преимущество было у Днепра. Да, мы и строили так игру, мы не строили игру от обороны, но действовать на контратаках, ждать своего шанса. Рассчитывали на стандартные положения, сначала они не пошли, но потом, потом все-таки забили со стандартного положения. Это наигрывалось вот, и получилось. Вот. Что я хочу сказать, очень много было разговоров каких-то непонятных, как мы будем играть. Что мы будем играть? В прессе там все это писали, что на нас, на нас никто не ставил, отдавали победу Днепру да, на сильнее, безусловно. У нас считается одним из грантов. Я считаю, что по праву. По праву. Значит, ну, мы еще раз доказали, что со всеми можно играть. И как бы ни было мне больно, как бывшему игроку Днепра ставить подножку, но вот так получилось. Потому что футбол есть футбол. По моему мнению, была сегодня интересная, достаточно интересная игра большую часть времени не провладел инициативой. Нефтяник действовал больше на контратаках. Вот. Пожалуй, мои моменты мы побольше создали, но пока это не, можем реализовать. Вот. Но по большому счету обе команды заслуживали сегодня заработать очко, очки. Скажем так, у нас сегодня... Еще два новичка участвовала, проводила свой первый матч. И, соответственно, как вы понимаете, от такой слаженности в действиях, конечно, еще сложно ожидать так быстро, с приходом такого количества новых людей. Но тем не менее, сегодня уже была, по моему мнению, получше картина, по сравнению с тем, что, какие ошибки мы допускали в первом матче с Динамо. Сегодня было уже все намного организованнее, но опять же я скажу, в, в атаке нам нужно еще прибавлять и находить, э, контакты налаживать, и нужно какое-то время, чтобы игроки друг друга почувствовали.